Детский сад «Радуга» представляет сказка о дружбе. Жила-была на одной точке маленькая капелька. Она была добрая, но грустная, потому что друзей у нее не было. Сидела она одна на точке, скучала и думала. Как же это, наверное, здорово иметь друга. Летний ветерок сорвал капельку с точки и полетела она вниз на землю. А на земле рос цветок с красивыми белыми лепестками и зелеными круглыми листиками. У цветка так же, как и у капельки, друзей не было. Но была мечта, он тоже мечтал найти друга. Только вот без дождика совсем цветок засыхать стал. Чуть не погиб от засухи. Спасибо тебе, капелька, за то, что ты меня спасла. Как мне было плохо без тебя. Как хорошо, что я тебя встретила и оказалась тебе нужна. Ведь я так мечтала найти друга. Цветочек стал расти и зеленеть, наполняя своим чудесным ароматом весь сад. Пролетала мимо пчелка в поисках нектара. Увидела цветок, обрадовалась. Ведь это очень приятно быть кому-то нужным и полезным. Спасибо, цветочек, ты настоящий друг. Спасибо, цветочек, ты настоящий друг. Полетела в улей, в сад его укладывать, чтобы мед получить. Пчелка не просто мед готовила, она о других заботилась. Тоже мечтала быть нужной и полезной, чтобы друзей было много. Когда пришло время мед собирать, заглянул. Здравствуй, труженица пчелка. Здравствуй, дедушка. Будет ребятишкам лекарство зимой от простуды. Только счастлива от того, что другим нужна. Так, каждый нашел себе друга, потому что очень хотел быть кому-нибудь нужным.